Всем привет! Сегодня мы будем изготавливать сувенирную продукцию на лазерном гравере JCC. Так как у нас большой объем материала для порезки, Всем привет! Сегодня мы будем изготавливать сувенирную продукцию на лазерном гравере JCC. Так как у нас большой объем материала для порезки, мы изготовили специальный кондуктор. Всем привет! Сегодня мы будем изготавливать сувенирную продукцию на лазерном гравере JCC. Так как у нас большой объем материала для порезки, мы изготовили специальный кондуктор.